Сотрудники Следственного комитета по Якутии передали в суд дело о разбойном нападении и лишении жизни охранника автозаправочной станции на улице Автодорожная, столицы республики, которое произошло в ноябре прошлого года. Как выяснили следователи, разбой и убийство – не единственное преступление, которое совершил главный обвиняемый. Подробности в сюжете Афанасия Николаева. Потом, когда он захрипел и начал падать, он упал, короче, лицом туда. Вы с какой стороны на эту автозаправочную станцию пришли? Рукой можете указать? С той стороны? 48-летний ранее судимый обвиняемый вернулся на место преступления. Правда, уже в наручниках и под конвоем. Год назад на АЗС на улице Автодорожной было совершено разбойное нападение и убийство. В ходе следствия установлено, что на планирование преступления ушло 2 месяца. В сентябре 2014 года у 48-летнего ранее судимого жителя города Якутска возник преступный умысел на совершение разбойного нападения с целью хищения денежных средств автозаправочной станции, расположенной на улице Автодорожная в городе Якутске. Мужчина знал, что в помещении станции имеется сейф, в котором хранятся денежные средства от реализации топлива. Подробный план автозаправочной станции, ключ от сейфа с деньгами и, самое главное, травматический пистолет. Злоумышленник получил от бывшего сотрудника автозаправки. Также в состав банды вошел третий мужчина. Он выполнял роль водителя. 6 ноября план пришел в действие. Используя в качестве маски вязаную шапку, вооруженный пистолетом, организатор нападения потребовал у охранника выдать ему денежные средства и, встретив сопротивление, выстрелил в голову потерпевшего. От полученной травмы мужчина впоследствии скончался в карете скорой помощи. Давай деньги. Ага. Да, сейчас и начал катиться назад. Ну, как бы задом кроком так вот открыл дверь. Дверь была открыта, закрыта? Она была закрыта, он ее открыл. Примерно, когда я зашел сюда, вот на порог, он на меня бросился. Короче, получается, мы дверь подпирали. Вот так вот, да. Я не видел, только он мою руку уворачивал. Получилось так, что, короче, я непроизвольно нажимал. После убийства охранника грабителей ждало разочарование. Замок сейфа был заменен, и ключ, полученный от бывшего сотрудника, не подошел. Завладеть деньгами не удалось. В ходе расследования уголовного дела следователи установили, что 48-летний обвиняемый также причастен к совершению дорожно-транспортного происшествия, в котором по его вине был причинен тяжкий вред здоровью малолетнего пассажира. В настоящее время расследование уголовного дела завершено. После утверждения прокурором обвинительного заключения материалы уголовного дела направлены в суд для рассмотрения по существу. Учитывая совокупность тяжких статей и тот факт, что главный обвиняемый – закоренелый рецидивист, мужчине грозят серьезные сроки, возможно, вплоть до пожизненного заключения. Афанасий Николаев, Василий Слепцов, НВК «Саха», Якутск.